Вітаємо вас у студії «Доброго здоров'я на Інтері», програми про найголовніше в нашому житті. Я Олександр Лук'яненко і разом з нашими найкращими експертами-лікарями ми розповімо, як покращити і зберегти здоров'я. Храп не тільки гучно, а й смертельно небезпечно. Я же сам себя услышал. Я такой... Большинство храпунов не просыпаются. Чи варто будити Налякати, розбудити, ударити. і чи варто оперувати? На самом деле нельзя сказать, все, храп, черные занавески, жизнь окончена. Мы должны найти причину этого храпа и, соответственно, эту причину изжить из нашего организма. Поради професійних експертів. Хотим быть счастливыми, бодрыми и богатыми? Давайте высыпаться без храпа. Все про хропіння та як його позбутися у доброму здоров'ї на Інтері. Колись дуже-дуже давно, коли люди ще жили навіть не у наметах, а у печерах, а собаки були вовками, в первісних племенах людей дуже раділи, коли хтось хропів. Ні, не тому, що це був такий первісний замінник музики. Навпаки, хропіння відганяло хижаків. Хижака в студію. От цікаво, чи злякається сучасний собаку-вовк хропіння? Ну, здається, сучасні хижаки хропіння не бояться, а от люди навпаки, тому що це ознака серйозних захворювань. З хропінням сьогодні і будемо розбиратися, а допоможуть нам у цьому найкращі експерти – лікарі. Отоларинголог Тетяна Запорожець, сомнолог, терапевт та кардіолог Юрій Погорецький і невролог Софія Уст'янц. Нашого першого героя ви всі дуже добре знаєте. Талановитий, знаменитий, працелюбний і дуже веселий. Але в його житті не все так просто, як здається на перший погляд. Давайте знайомитися. Всем привет! Вы в гостях у Димы Калиденко, и сегодня я готовлю свое любимое блюдо – кальцоны. Завжди веселий та усміхнений Дмитро Коляденко зізнається, що насправді йому останнім часом не спиться, а все через храп. Від нього він навіть прокидається посеред ночі. Дмитро чув, що храп може бути небезпечним для здоров'я, Очень не хотелось бы остановки дыхания во сне. але його можна позбутися. Для того, щоб дізнатися, як це зробити, він прийшов до студії «Доброго здоров'я на Інтері». У студії «Доброго здоров'я на Інтері» хореограф, шоумен, неймовірний Дмитро Коляденко. Зустрічайте. Привіт, Діма. Здравствуйте, Александр. Добрый день, доктора. Зізнавайся, ти в якій тональності хропеш? В до минор, бывает в ре минор, может быть в ля бемоль. Но последнее время я начал за собой наблюдать, и это слава богу, что я сплю уже 10 лет один и никому не мешаю. И я, бывает, засыпаю на спине и в страхе просыпаюсь от того, что я сам себя услышал во сне, что я захрапел. Я такой: боже, Калиденко, ты же молод, красив, успешен, у тебя много друзей, а и ты, оказывается, храпишь? Но это появилось в последнее время, потому что Калиденко, Лена, моя жена, мы с ней жили 11 лет, никогда не жаловалась. Ирочка Билык тоже 5 лет не жаловалась. Вони тебе просто дуже кохали, тому мовчали, напевно. Может быть, Александр, может быть. И вот в последнее время я заметил, я в поезде захрапел и говорю администратору своему: я храпел? А мне говорят: нет, Димочка, что вы немного сопели. Но я же сам себя услышал. Я такой... Мало того, недавно ночью, когда я был очень уставший, и я лег спать, и, наверное, через час-два у меня что-то такие судороги пошли по телу. Я аж подскочил во сне, проснулся. Мало того, я в это время еще, видно, зубами прикусил язык, потому что у меня очень сильно болел язык. Короче, Александр,
Спасайте. Будемо розбиратися. У нас найкращі лікарі сьогодні в студії. Софія Устянцева, невролог. Слухайте, от Дмитро хропить, коли спить на спині. Чому? Можливо, в іншій позі хропіння не буде? Человек ложится на спину, особенно запрокидывает голову назад, то мягкое небо в горле, оно провисает и преграждает ток воздуха в глотке. И от этого, от тока воздуха возникает вибрация, и появляется вот тот самый храп. Это механизм развития храпа, точно так же, как и апноэ во сне. Только апноэ – это более грозное уже состояние, когда эта небная занавеска полностью перекрывает ток воздуха и не дает попасть воздуху. Соответственно, спать на спине – это чаще сопровождается храпом. Лучше спать на боку, лучше спать с чуть приподнятым головным концом. И тогда, конечно же, храп будет меньше или его вообще не будет. Хропіння – це діагноз чи симптом? Юрій Погорецький. На сегодняшний день храп – это прелюдия страшной проблемы, смертельно образующей – это апноэ. Дело в том, что сам по себе храп, бывает легкий, средний, тяжелый, сам по себе уже может вызывать гипоксию ночью, когда отверстие сужено, меньше воздуха, меньше кислорода. То есть уже храп в сомнологии считается большой проблемой. Интересный факт. Последнее исследование буквально 2 года закончилось. Доказано, 50% мужчин в Германии от 19 до 60 лет имеет легкую степень храпа и апноэ. А эта легкая степень крадет от 5 до 10% кислорода ночью. А это життя це ускоряет... скільки краде? А ускоряет развитие маразма, старости, Альцгеймера, энцефалопатии. Жизни, ну, кому как повезет, это 10-15 лет минус. А если Так. инсульт, инфаркт? Ох, вы про старость заговорили. Я вспомнил, у меня есть песня «Старость придумали грустные люди, старым поверь, никогда я не буду». Вы старость хотите отодвинуть? Старость нам вообще не нужна. В паспорт не заглядываем, молодости нашей нет конца. Мы с вами в группе риска. Поздно ложимся, суточные дежурства, ночные дежурства. Мы в группе риска, надо что-то исправлять. Хропіння – це специфічний процес, який супроводжує дихання у вісні. Він пов'язаний з тим, що під час сну у людини мимоволі розслабляються м'яке піднебіння і язичок. Таким чином виникає низькочастотна вібрація. Хропіння може бути дуже гучним – до 112 децибелів. Нерідко до хропіння додається апноє – зупинка дихання у вісні. Тому у людей, які мають проблеми з храпом, підвищений ризик серцево-судинних захворювань. Тетяна Запорожець, отоларинголог. До вас спершу присилають усіх, хто хропе. Невдоволена дружина за руку приводить свого И чоловіка. это на самом деле 60-70%. Невдоволена дружина. От, бачите, ми знаємо Ирония, статистику. да. На самом деле нельзя сказать, все, храп, черные занавески, жизнь окончена. Мы должны найти причину этого храпа и, соответственно, эту причину изжить из нашего организма. Диагноз оронхопатия, он существует, но всегда к нему что-то приводит постепенно. И вот это как тот маленький снежный шарик, который мы сбросили с высоты Монблана, и к концу это получилась у нас огромная лавина, которую уже решают большими проблемами сомнологи, а все остальные разводят руки, ну вы понимаете, и начинает этот момент шаткости. Аби не бентежити почуття Дмитра, він публічна особа, я пропоную подивитися сюжет про великих хропунів. Діма, я обіцяю, ти будеш у неймовірній компанії. Зірки теж хворіють і теж хроплять. Дивіться. Том Круз збудував спеціальну спальню для хропіння, бо дружина не могла з ним спати в одній кімнаті. Відомий режисер Тім Бёртон дошкуляє дружині храпом. Хелена Бонем Картер жаліється, що у чоловіка зміщена перегородка, тому він дуже хропить, але не хоче робити операцію. Ніякі інші засоби не допомагають. Серед українських зірок-хропунів телеведучий та співак Андрій Кіше, Слава Соломка та наш герой-хореограф і шоумен Дмитро Коляденко, який хоче позбутися такої зіркової хвороби, як храп. Ну, непогана в тебе компанія, погодься. Я расскажу, Александр, историю. Я в том году был, значит, в Италии,
в Венеции, и мы ехали с артистами в Большом Неоплане. Это был ночной переезд, и, значит, этот артист, он известный артист, он только сел в Неоплан, сразу заснул. И на весь Неоплан, а там было много людей, вот такой пошел звук. И это было так громко. И тут прибегает его жена и начинает лупасить. Он просыпается, и она как и начинает его ругать. Мне прям стало его жалко, правда. Она с ним уже давно живет. И получается, она его колотит каждую ночь. Представляете? Пациенты-храпуны себя не видят. Поэтому они действительно бедные, несчастные. Они не понимают, что с ними ночью происходит. Вы чуть-чуть подхрапывание слышите, но картинку, как вы спите всю ночь, вы не чувствуете. Сон – бессознательное состояние. Поэтому, когда говорят, я не храплю, у меня апноэ нет, компетентно ответить только может отоларинголог, сомнолог, у которого есть диагностический приборчик, маленький. Поэтому, пожалуйста, изначально тактику диагностики и профилактики храпа надо понять, пройти обследование, или же жена запишет на видео і сомнологу відправить. Хоча б О, звук. я знаю таку історію. Хоча б Секунду. звук. У мене є знайома пара сімейна. Вони ледь не розлучилися. Вона не спала вже 3 ночі, бо чоловік так хропів. І вона врешті-решт вирішила, що треба вести до лора на консультацію. Зняла на мобільний телефон. Друзі, їх 2 місяці мирили після цього. Він образився неймовірно. Ну, это неправильно, это нечестно. Ну, слушайте, ну смешно слышать, что боится делать операцию из-за искривленной носовой перегородки. Ну, мы же живем с вами в 21 веке. Вы не боитесь летать на самолетах, на гироскутерах кататься. Никого не смущает, что вы носом вперед загремите. Вы ездите на современных автомобилях, и мы думаем, что все еще мы будем молотком выбивать пол-лица. А що будете робити? Все аккуратно, чисто и красиво. На самом деле это уже не калечащая операция, а операция органосохраняющая. Если раньше мы говорили слово там резекция, страшно, да, резать, теперь это все красиво звучит. Пластика, септопластика. Тобто ви хочете сказати, що людина зранку приходить в клініку? Да, а утром он у меня уйдет домой. То просто я прошу поспать ночью в клинике для того, чтобы мы понаблюдали, что он стабилен в послеоперационном периоде. Эта операция в носике происходит? Да, без синячковых калечащих моментов В носике, внешности. Да, в носу. А никакие спреи, капли не помогут? Слушайте, мы ищем опять-таки решение пути или обходы, да? То есть помогут. Могут долго помогать, годами помогать. Апноэ будет нарастать, храп будет нарастать, мы придем к сердечно-сосудистым заболеваниям, головным болям, и придем все равно ко мне. Давайте возьмем Майкла Джексона. У него в жизни было все. Успешный артист, мечтал дожить до 150 лет. А И я, чем так, я закончилось? знаю, що Джексон, до речі, хропів, тому що після численних операцій в И нього була чем ця проблема. закончилось? Попросил таблетку, чтобы выспаться, а это усугубило проблемы апноэ, и он не проснулся. Доктор единственное, что не подстраховался СИПАПом. И вот так вот большинство храпунов не просыпаются. 80% инсультов, инфарктов происходит ночью, в 3 часа, в 5 часов утра. Или встал, пошел на работу, словил инфаркт. Почему это после ночи словил инфаркт? Гипоксия запредельная. 100 тысяч инсультов у нас в Украине ежегодно и 50 тысяч инфарктов ночью под утро. Я пошел спать. 8 годин, Діма, 8 годин Я буду спать обов'язково. 10. Не-не-не, пересып больше 8 часов тоже не полезен. Он хуже, чем недосып. Отак. Щодо способів боротьби з хропінням. Знаєте, є така дуже забавна література, цікава. Це медична література, видана десь до 20-го століття. От, і як, наприклад, у 16 столітті боролися з хропінням. Шкаф. Стоя. Ні. Хропунам рекомендували прив'язувати до спини великий камінь, який не давав можливості спати на спині, тільки на боку. От, і людина з цим каменем лягала спати. Діма, уяви себе. Это неудобно, Александр. Я люблю спать на животе, я обнимаю подушку, но все равно я всю ночь вращаюсь. То на левую сторону, то на правую, но обожаю спать на животе. Одружитися тобі треба. Это первый Подушку він признак обіймає. тяжелого состояния храпа и апноэ. Сон на животе – это защитная реакция, чтобы отвисала челюсть, чтобы убежать от остановок. Поэтому вот первый симптом уже мы выявили. Тобто це інстинктивно людина робить сама для того, щоб не хропіти. Ищет позу. Более того, у нас пациенты рано или поздно на животе спят на кровати, потом сползают и становятся на коленке возле кровати. Не А потом хватает воздуха, да, Юрий? попытка, чтобы диафрагма больше ходила и челюсть отвисала. Как будто бы это Организм помогает. сам приспосабливается. Ищет, но Он это ищет не положение, чтобы помогает. спасти. Поэтому симптом А вы говорите, натертости я на пугаю коленках. хирургии. Тут А- люди сами себя А пугают. может быть вариант такой включить кондиционер? Поможет? Нет.
Здесь же Приборчик, но не особенность кондиционер. анатомии. Другой Мгм. приборчик. Так, тоді пішли по симптомах. Я так розумію, що сам собі хропіння і апної ніколи не діагностуєш. Хоча якісь такі другорядні ознаки зранку можуть бути. Наприклад, може боліти голова. Мигрени. Давайте на мені покажете, де в мене буде боліти, якщо я вночі хроплю, півночі, як ви кажете, не дихаю. Так, мігрені будуть боліти тут моменти, в одному місці може бути, розриваючі болі можуть бути. Дальше, рефлюкс-эзофагит, когда забрасывается из желудка содержимое, и начинается рефлюкс-эзофагит. Тобто, Лечение якщо ми начинается прокидаємося зранку, і у нас кислий присмак у роті, чи як? сухость у роте, Или болит горло. Ага. Это не болит всегда горло, болит горло. язык не может оторвать, до кровотечений бывает такое. Это симптом храпа и апноэ, головные боли, высокое артериальное давление, подивилися рот. сонливость, Мгм. раздражительность, вялость, усталость. И в этот момент опасно садиться за руль. Потому что мы уже говорили, гипоксия. У меня очень редко болит голова, но бывает, вот виски болят. Давящие боли. Виски. Но я придумал себе лекарство, оно мне очень помогает. Звездочка, помните, да? Я намажу, сделаю небольшой массаж головы, и она проходит у меня ровно за полчаса. Но это крайне редко. Но бывает у меня вот сухость во рту ночью. Я поэтому всю ночь пью воду холодную. Ну, пересыхает у вас. Пересыхает. Пересыхает. Ну, я А подумал, пересихає Калиденко, чому? это Тому що при храпа. хропінні рот відкритий. Не обязательно. Нет, Это здесь ток воздуха раздражает. Пересыхают слизистые от того, что Вегетатика срабатывает, слюна не выделяется. сильное И дыхание, чрезмерные усилия для того, чтобы продвинуть воздух. Из-за этого сохнет, конечно же, просто от воздуха сохнет слизистая. Ну, сухость у меня появилась, наверное, тогда, когда я заметил, что я, значит, после концерта выпил 2 бокала красного сухого А вина. это рефлюкс И срабатывает. тогда у меня ночью может быть появиться сухость вот такая. Я пью воду. Ну то сушняк, Діма. Нет, на фоне рефлюкс, на алкоголя самом деле. усугубляется храп и апноэ. Поэтому это приводит к сухости. Но само вино, ну, скажем, бокал вина полезен даже для хорошего сна, как естественный транквилизатор. Лучше, чем снотворные, лучше, чем антидепрессанты. Но это свидетельствует о том, что третий важный признак мы услышали, что усугубляется на фоне алкоголя. Храп и апноэ, поэтому сухость будет нарастать. Ну, конечно же, и сахар надо проверить. До речі, от якщо ви боїтеся йти до спеціалістів для того, щоб лікувати хропіння, у нас для вас є гарна, добра новина. Ви просто збираєте приблизно $1 мільйон, їдете до Ілона Маска і кажете: Ілон Маск, відправляй мене у відкритий космос. Тому що, як тільки людство полетіло у відкритий космос, одразу з'ясувалося, що космонавти там не хроплять. Потому что там невесомость. Зараз нам Дмитро Лук'янов, наш штатний хімік-експериментатор, пояснить, як люди хроплять і до чого тут Міжнародна космічна станція. Дмитре, Доброго дня. земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі. Земля в иллюминаторе видна. Саме так, щойно повернувся. Ой, Олександре, справді, якщо ви зважали увагу, то після храпу, коли з'являється звук, потім наступає пауза, ніби людина захлинається повітрям. І ось цей період тиші між наступним храпом, це і є апноэ. Діма, давай з тобою продемонструємо, як це відбувається. Тобто людина дихає, а потім так. І пауза. І ось у цей момент наш мозок не отримує кисень і може висихати. Таких пауз може бути і по 300 навіть протягом ночі. Тобто протягом 3-4 годин мозок не отримує кисень і начебто висихає. Або, як у нас космонавтів, замерзає. Дивіться, ось таким чином. Все, Кошмар. замерз. Ох, ваші космічні досліди. Так, у невагомості знаєте ли. Знаю. Знаєте. Іди заправляй ракету. Добре, мені час повертатися на місяць. Не хворійте. Дякуємо Дмитру Лук'янову. Хроплять не тільки дорослі. Наша наступна героїня кілька років дуже турбувалася за свою маленьку донечку. Дивіться.
Сьогодні Марійці 9. Вона весела та життєрадісна, займається малюванням і обожнює проводити час з мамою. А ще кілька років тому дівчинка була не такою бадьорою. Я замечать начала, что ребенок чуть-чуть начинал храпеть. Потом в течение года храп нарастал, причем появились синяки под глазами заметные. Храп доходил до того, что я спала рядом, я не могла уже заснуть. Причем было такое прерывистое дыхание, как задышка, меня это очень пугало. И я как будто у ребенка как астма, как задыхается. Мало воздуха было, поэтому именно это стало толчком к тому, что мы согласились на операцию. Чим небезпечне дитяче хропіння та як його попередити? Зустрічайте у студії «Доброго здоров'я» на Інтері Людмилу Путятіну. Вітаю, Людмилу. Здравствуйте. Я, чесно кажучи, ніколи не знав, що діти хроплять. Ой, на самом деле храпят еще и как. Мгм. Як ви взагалі наважилися на операцію? Я долго не соглашалась, потому что я лично на собственном опыте была на практике медсестрой и видела, как рвут аденоиды и гланды. Это было просто ужасно, это у меня страх с детства. Но был аргумент конкретный то, что ребенок настолько сильно храпел, что просто мы, взрослые, не могли заснуть. Мало того, меня очень пугало то, что дыхание было прерывистым, как будто он задыхается, ребенок. И это меня было крайней мерой, то, что я согласилась на операцию. То есть я взяла себя в руки. Це їй Ну, 7 пішло. років було всього. Їй було 6. Юрію, от я так розумію, що це надзвичайно небезпечно. Мала дитина, мозок розвивається, потрібен режим дня, а ось ці порушення сну, це могло обернутися дуже серйозними проблемами в майбутньому. К чему ведут аденоиды и гланды? Здесь у нас компромисс с отоларингологами однозначен. Приезжает на диагностику, оказывается, на фоне аденоидов и гланд вес, набор страшного ребенка, приступы эпилепсии, что страшно само по себе, и энурез. Уписываются детишки до 16 лет. Взрослые тоже уписываются, если с аденоиды и гланды. И здесь прерогатива лор-врачей. Аденоиды надо удалять. Не жалейте. Вы правильно сделали. Дети с аденоидами, они ведь плохо дышат не только ночью, они ведь Целый плохо день. дышат и днем. И чем раньше дать питание мозгу, тем лучше. Потому что чем дольше вы оттягиваете эти вопросы, тем больше вероятность развития необратимых процессов. Мозг ведь не настолько может восстановиться. Да, в этой ситуации это мне больно. На самом деле мне больно всей душой и сердцем, потому что это маленькие детки, это наши кровиночки. Я понимаю эту материнский страх, потому что доверить жизнь своего ребенка куда-то в наркоз, да, или какой-то операции. Ты будешь искать любые пути, чтобы, не дай бог, никто не обидел этого ребятеночка. Но на самом деле иногда вот этой своей любовью мы его обижаем иногда больше. Это, наверное, знаете, как не только ваша какая-то вот момент затягивания этой операции, свои страхи, но и врачи, которые мы иногда идем на поводу у родителей и не доносим о том, что на самом деле это не так страшно, это необходимо. И Ну это де ж не риск. так страшно? От я згадую свою двоюрідну сестру. Їй гланди видаляли в дитинстві, вона потім років 5 від лікарів тікала просто зі швидкістю світла. Я вас прошу, ну давайте уходить из старой хирургии медицины. Мы для этого с вами космические корабли в космос запускаем, да, для того, чтобы ребенок не боялся. Мы даем подышать шоколадным газиком для того, чтобы он не боялся, с любимой игрушкой, с мамой. И уже потом, когда ребенок засыпает, происходят все манипуляции. Операция длится обычно 10-15 минут. Ребенок после этого проснулся, покушал, может идти с мамой домой. Не болить. Зачастую в основной массе, я вам честно говорю, 80% не болит. Нам немножко было тяжело выходить после наркоза. Она поплакала, она не могла глотать, кушать. Но это все было просто до вечера. Вечером все нормально, и ребенок как будто ничего не было, и бегал уже, и гулял. На самом деле мама молодец. Молодец хирург, что вам все это провел. У вас чудесная 9-летняя красавица девочка. Спасибо. И вот я очень, как врач, лор, я рада, что эта проблема больше у вас не проблема. Да. Не хропить більше. Не, я очень долго прислушивалась. Мне прям не верилось, что она не храпит. Я Да. прям не могла поверить этому. На самом деле все отлично. Во-первых, мы избавились от постоянных насморков. И очень редко мы болеем. Далі в програмі розвінчуємо міфи про хропіння. Нет, Нет, абсолютно это бред. не помогает абсолютно. А ще найефективніші методи лікування. Я похож на однослойника?
Як спати та худнути – найдивовижніша дієта в світі. Похудел на 10 килограмм. Розкажемо все для вашого доброго здоров'я. Ох, це добре здоров'я на інтері. Я, Олександр Лук'яненко, говоримо про хропіння і таємниці здорового сну. Друзі, ну і тепер я пропоную поговорити про причини, які викликають хропіння і у дорослих, і у дітей. Ну, по-перше, це шкідливі звички. Вживання спиртного, Діма, виробляє розслаблюючий вплив на нашу глотку, і після того вночі можна і похропіти, але нічого доброго з цього не буде. Ожиріння. Жирові відкладення збираються в області грудної клітини, шиї, теж це все тисне і, власне, починається хропіння. Похилий вік. Після 60 скільки відсотків людей хроплять? 60. Да, около 55. 60%. Тобто, чим старші ми стаємо, тим більше починаємо хропіти. Вагітність. 52% беременных храпят. А після вагітності проходить. Дело в том, что этот вопрос решается в момент диагностики, потому что апноэ и храп могли быть еще до беременности. 50% причин выкидышей и преждевременных родов – это храп, апноэ у беременных. Особенно гипоксия страшна в последнем триместре. Поэтому акушер-гинеколог и сомнолог в Европе, в Германии, конкретно знаю такие роддома, курируют пациентку все 9 месяцев. Так, ще причини. Анатомічні особливості будови носоглотки і захворювання ГРВІ. Здесь мы не можем говорить о диагнозе ронхопатии или апноэ по причине того, что это приходящий симптом на период заболевания. Это вызывает отек слизистой оболочки. Здесь храп, он обусловлен воспалительным заболеванием. Но чтобы меньше болеть, нужно высыпаться. Нобелевская премия 2018 года иммунитет рождается ночью. Если человек не спит, то есть не храпит и нет апноэ, тогда полноценно вырабатывается мелатонин, а мелатонин несет ответственность за иммунитет. Люди, спавшие по 8 часов, меньше болели, чем те, кто спали по 6 часов. В 5 раз. Ну і ще одна історія, остання. Це вживання снодійного і заспокійливих. Успокоительные таблетки, они вызывают еще большую релаксацию глотки и еще ухудшают храп. Отже, головні причини хропіння ми розібрали. У нас є питання від наших глядачів. Увага на екран. Здравствуйте, меня зовут Максим. Еще год назад я весил 97 килограмм и ужасно просто хрипел. Похудел на 10 килограмм, но все равно храплю. Вот что мне делать все-таки? Здесь умница, сбросил вес просто. Второй момент, это должен быть визит к невропатологу, насколько он стабилен. И после, конечно же, визит ко мне. Я смотрю состояние носоглотки и со своей стороны максимально пытаюсь решить вопрос. Либо же я это смогу вылечить, либо уже, простите, как ни крути, но хирургия тоже лечит. И обязательно обращение к сомнологу. Здесь мы должны понять, вот это состояние храпения, уже храпение, как ронхопатия и апноэ, и тогда мы должны втроем этот вопрос полностью молодому человеку закрыть и оздоровить его, сделать счастливым. На самом деле похудение действительно влияет на снижение индекса степени апноэ. Оно становится меньше. Но самое главное, человек должен поменять модификацию образа жизни. Мы не знаем, кем он работает. Нужно восстановить полноценный 8-часовой сон с 10 часов до 6 утра, не злоупотреблять, заняться йогой, физическими упражнениями. Еще целый комплекс, который помогает всем нашим процедурам. Мы можем сделать это все, а он будет дальше продолжать храпеть. Успех похудения нашей лаборатории сна в Украине, я считаю, уникальный. Парень-айтишник, программист в 25 лет попал к нам с весом 217 килограмм. Ого. Ночная работа до 3-4 часов ночи. Айтишники, программисты, самая большая группа у нас. Молодежь считает, что резервы у них есть, а на самом деле через 2-3 года они инвалиды с тяжелой степенью апноэ. Вылечили апноэ, модификацию образа жизни, санаторно-курортное лечение, бассейн. Сегодня он весит 98 килограмм. И ждем только пластику, фартука, живота. Молодец. Неймовірно, слухайте. Хропіння дуже розповсюджена історія, але як всерйоз його лікують? Які існують методики? Давайте подивимося. В наш час існує діагностика порушень сну, хропіння та синдрому обструктивного апноє. Це полісомнографічне обстеження. Його проводять під час нічного сну.
Пацієнт ночує у клініці. У цей час його знімають на відео та записують аудіо, як він дихає і як він хропить. А ще знімають кардіограму та записують, як він дихає. Потім всі ці дані аналізують, і лікар встановлює причини захворювання. Якщо проблема не в лор-патології, то вирішенням проблеми стає терапія, яка називається СИПАП. За допомогою спеціального приладу людині допомагають дихати вільно під час сну, без хропіння і зупинок дихання. Отже, неодноразово ми вже чули це слово СИПАП. Давайте перейдемо до нашого медичного кабінету, і пан Юрій нам покаже і розповість, як це працює. Это СИПАП. Конкретно золотой стандарт лечения храпа и апноэ на сегодняшний день. Полисомнограф. Вот так выглядит диагностика в лаборатории сна. Тобто я приходжу до клініки, кажу, я хроплю. Мені кажуть, спочатку поспіть у нас. Надягають на мене оці всі датчики, і скільки так днів я у вас буду спати. В 6 часов встретились, в 9 утра вы выспанный, бодрый, активный, уехали домой. Есть такое понятие ускоренная ночь. Полночи диагностика, словили апноэ, подтвердили факт и записали на видео еще плюс. Потом под контролем диагностики подбираем масочку СИПАП. Діма, хочеш приміряти? Вона чистенька. Можно. Так. И вот так. Мне такое надевали при наркозе. Я похож на слоника? Такой принцип работы. 220 вольт, в момент храпа апноэ спадается глотка. Но в этот момент масочка подает поток воздуха, храп проходит сразу моментально. Я предлагаю еще лаборатории. вот такой вот момент, скрининговая диагностика на дому. Когда пациент сомневается, есть у него храп или апноэ, мы одеваем часики на ночь, запрограммированные, пульсоксиметр, уровень кислорода в крови через пальчик и конюлька в нос. Вот так, и за ушки. Это скрининговая диагностика как первичный шаг изучения проблем. Он просто записывает Мое поток дыхание дыхания записывает, да? и кислород. Очень кислород. умный приборчик. Так, розібралися з високими технологіями, здається, так? Благодарю. Дякую, Юрю. Ну що, в інтернеті можна знайти лікування абсолютно від усього. Це всі знають. Особливо, якщо це форум людей без медичних дипломів, але з медичною енциклопедією на полиці. Міфи чи правда? Діма, я пропоную тобі зіграти в цю гру. Перший міф. Хропеш значить здоровий. Багатирський храп – ознака багатирського здоров'я. Що скажеш? Это правда или нет? Так. Конечно же нет. Лікарі. Конечно. Міф другий. Хропіння неможливо вилікувати, пише Марина. Можливо. Через 9 месяцев есть идеальное решение при помощи отоларингологов аденоиды гланды, СИПАП-терапия, похудение. Можно храп вылечить. Так, ну третій міф. Хропуть тільки чоловіки. Я свидетель. Девочки хорошо храпят. Так, я не Причем буду питати, хто молоденькі з і твоїх худенькі. дружин хропів. Большая проблема у женщин, потому что они не могут выйти замуж. Встречаются днем с мужчинами, а на ночь расходятся домой. У меня есть такая даже передача была снята про эту женщину, которая не могла найти мужчину. Гражданский брак один, через неделю вещи в коридоре уже. Второй гражданский брак, вещи в коридоре. Мы ей помогли. Врятували? Отоларинголог, да, и СИПАП-терапия, и она нормально нашла человека, который не комплексовал из-за сна в СИПАПе. Далі. Щоб людина припинила хропіти, її треба налякати. И тогда она еще будет заикаться. И да, все хорошо. Налякати, розбудити, ударити. Так. Ні. Нет, Нет, абсолютно бред. это не помогает абсолютно. Ще один міф, останній. Щоб людина перестала хропіти, треба її повернути на бік. Это может быть, правда. В начальных Это не стадиях решение легкой проблемы. степени храпа апноэ. Начальные. Так, порада від доброго здоров'я на інтері. Можна повернути на бочок, обійняти, а зранку повести до лікаря. А є ще один рецепт. Окрім обіймашок. Молочко, казочка на ніч. Можна ще якось там мурмур якийсь влаштувати. Можна, і можна зробити таку поляну з продуктами багатими триптофаном. Це індейка, кролик,
дичь. На первом, втором месте, конечно, красная, черная икра. Иногда себе позволяйте. Потом голландские сыры, орехи миндальный, грецкий, кедровый. Очень полезно. Бананчик, у кого сахар нормальный, там очень много триптофана. И жменями кушайте тыквенные семечки. Стакан молока с медом, тоже там есть триптофан. А які ще продукти зменшать хропіння? Увага на екран. Зменшити хропіння можна за допомоги таких продуктів. Мед, він розслабляє і заспокоює горло і зменшує набряклість. Також має антибактеріальні та протизапальні властивості. Але перевірте, чи немає у вас на нього алергії. Куркума також заспокоює горло та зменшує хропіння. Радять узяти 2 чайні ложки куркуми, розмішати в склянці теплого молока та випити за 30 хвилин до сну. У м'яти спазмолітичні та протизапальні властивості. Вона допомагає очистити глотку та дихальні шляхи і видаляє мокротиння. Оливкова олія виконує роль натурального протизапального засобу, ефективно знімає запалення дихальних шляхів і полегшує дихання. Ну і, звісно, тепле молоко на ніч. Якщо у вас є підозри на непереносимість лактози, пийте замість коров'ячого соєве. До речі, наша наступна героїня зізнається, що довгий час знущалася над своїм чоловіком. Принаймні, він так стверджував. Ну, власне, сама героїня висипалася, їй було добре, а от чоловік страждав, як ніхто в цьому світі. Давайте знайомитися. Пані Любов разом з чоловіком Сергієм у шлюбі 30 років. За роки спільного життя пережили чимало. Не розлучило їх і хропіння. Начал замечать муж, начал делать замечания и меня будить. Взял, записал меня на телефон. И потом дал послушать, потому что я ему не поверила. Недоспані ночі чоловіка не давали Любові спокою. Аби через її хропіння коханий не прокидався вночі, жінка знайшла вихід. Зустрічайте у студії «Доброго здоров'я» на Інтері жінку, яка перемогла хропіння. Любов Венгер. Вітаю. Всем привет. Що це за подушка така? Можна подивитися? Пожалуйста. Ага, це спеціальна ортопедична, наскільки я розумію. З якого боку ви спите? З цього чи з цього? Я сплю, ну, вот так вот. Была одна статья, писал доктор, и говорит, что очень хорошо, если это начальная стадия, помогает ортопедическая подушка. Там 21 пункт был, какая должна быть подушка. Вот. И по этим параметрам я нашла подушку и купила. И что вы думаете? Помогло? В першу ніч перестали хропіти? Да. Отака подушка антихропушка. Це дійсно допомагає? Апноэ бывает тихое, вдвойне предательское, особенно если это центрального происхождения. Муж лежит рядышком, а у вас паузы по 30-40 секунд. И он довольный, что у вас храпа нет, а на самом деле проблема существует. Поэтому подушка как следующий этап после диагностики. До речі, Согласна. а ви до лікаря ходили перед тим, як подушку купувати? Ну, нет, потому что сейчас это такая головная боль. Почему головная боль? Ну, потому что надо записаться к семейному врачу, потом взять направление. Зачем семейному? Вы позвонили, приехали, договорились, дали Так приборчик я на только дом. сейчас узнала об этом. Все доступно ищите. Ну, Вот вы не всё. там искали. Ну, не там Не там искала, искали. сейчас я ж нашла. Ну и, честно не говоря, все случайно. по прикусу, по разговору, я, конечно, бы еще рекомендовал бы Есть сразу язык. к Лор надо врачу. посмотреть, да. Так, а Клору що, как раз ходила. Лор? Сказал, вам все в порядке, да? Нет, она мне сказала, что у вас западает язычок. Мягкое небо, язычок западает. Ну, это Высокое положение головы. А речь Вам такая Плюс давно? короткая детства. С уздечка детства. языка Да. у нас Мгм. идет, и надо смотреть на корень языка. Раньше на это не обращали ж внимания. А скажіть, будь ласка, а коли ви почали хропіти? Ну вот, когда вышла на пенсию, немножко поправилась. Потом был такой случай, моя собака меня разбудила, полизав в нос, потому что я храпела. Она испугалась. О, А кем вы работали? Работала в Национальном банке. Ну, А ложились спать когда? в 12, в 12:30, потому что Все правильно. 8-часовой рабочий день. Потом, пока ты доедешь домой на Троещину, это чуть больше часа. А дети? Ну, потом дети, слава богу, выросли, улетели, но муж Но же тоже остался, и недосып. собака. Вот, погулять.
То покушать. есть нарушение сна и подготовка к храпу апноэ уже была заранее с Предрешена, молоду. да. До речі, а на такій подушці тільки ви спите чи чоловіку Только я. теж? купили? Не-не-не-не, оно индивидуальное. А він не хропить? Ну, я засыпаю, не слышу. А мы не знаем. До речі, а буває так, що обидва хроплять, просто одне одного будять? Был Конечно, прецедент, бывает. когда ко мне пришли с обидой друг на друга муж с женой. Жена говорит, он мне не дает спать, а муж криком кричит, она так храпит, что я спать не могу. Мы обнаружили у одного и второго храп и апноэ, но оказалось, первичным был муж, который храпел, не давал ей высыпаться. Она ухудшилась в своем состоянии, поправилась, и возникла храп апноэ, но звук у нее, как у дрели работающей, поэтому она храпела громче, чем муж. Обоим одели масочки СИПАП, спят спокойно вдвоем в одной кровати. Отже, друзі, дуже тішить, що Людмила все-таки знайшла рішення проблеми, а давайте дізнаємося, що роблять наші зіркові хропуни. Найвідомішим хропуном 19 століття був Наполеон Бонапарт. Кажуть, що хропів він так, що кохана Жозефіна тікала спати від великого полководця та імператора в інший будуар. Як і дружина Уінстона Черчилля. Британський прем'єр-міністр хропів настільки сильно, наскільки любив коньяк та сигари. Але все ж не так сильно, як пенсіонерка-британка Дженні Чепмен. Гучність хропіння літньої жінки досягла 111,6 дБ. А це на 8 дБ більше, ніж звук реактивного літака на зльоті. Розумієте, важливо не тільки вчасно зрозуміти, що хропіння – це не просто така елегантна особливість вашої другої половинки, а це серйозна проблема, до розв'язання якої треба підходити теж удвох. Ну і найголовніше – храм родинного життя – спальня. Є так звані аксесуари для сну, а якщо ви хропун, то ці аксесуари мають бути особливими. Тому ми зараз перейдемо до нашого медичного кабінету і будемо обирати правильні подушки і не тільки. Діма Коляденко, якщо ти сьогодні не виспався, то у тебе є шанс доспати просто в нашій студії. А, лоджия расстелена, просю, да? Просимо. Ух ты. Бачите, от традиційне абсолютно ліжко, а сомнологу воно не подобається. Ложимся. Сюда и ножку сюда. Так. Бок-полубок для храпа лучше, комфортнее. Но на самом деле нужно еще пару подушек от поясницы вверх. Или есть подушки для беременных. Такая колбаса. Вот-вот-вот. Вот так я обнимаю дома одеяло. Потом я переворачиваюсь. Эту подушку сюда, эту сюда. Позы бывают разнообразные, каждый находит для себя, но для профилактики храпа апноэ это одно из первых правил, вот такую позицию подобрать. Поэтому для дома 5-6 подушек и собрать себе такое гнездышко. Оно у каждого будет свое индивидуальное. Дякую, Дмитре. Ау, прокидайся. Саша, а можно меня так покатать еще? И можно свет чуть меньше. Ой, супер. Класс, это моя мечта. Дмитро Коляденко поїхав трохи відіспатися у нас у спеціальному медичному кабінеті. А ми продовжуємо. Для когось хропіння – це тема для глузувань, для когось це справжня трагедія в родині і привід для розлучення. Давайте підсумуємо, чому хропіння варто лікувати. Во время сна при храпе нет мелатонина. Таланты не открываются, старость быстро наступает, менопауза быстро наступает. Храп приводит к артериальной гипертензии, сахарному диабету, к ожирению. Гормон счастья. То есть люди выспанные, они счастливые. А храпуны никому не нужны. Очень быстро их бросают. Поэтому хотим быть счастливыми, бодрыми и богатыми. Давайте высыпаться без храпа. Що лор-лікар скаже? Хороший, здоровый сон, отсутствие храпа – это счастливая как социальная, так и семейная жизнь. Кроме того, я бы хотела сказать, что храп может вызвать и комплекс неполноценности. Очень многие люди, которые храпят, просто стесняются этого и вынуждены ограничивать себя, ограничивать в поездках, в отношениях. Могут развиваться неврозы, могут развиваться депрессии. Молодые девушки, худенькие, красивые,
ну, храпят как паровоз. И из-за этого у этой девушки, красивой, молодой, не складывается личная жизнь. Ну і для того, щоб читати вірш Сосюри кохана спить, цілуй її очі там і так далі. Ну ви ж розумієте, що коли вона ніжно сопить, це одне, це поезія. А коли хропить, це вже військовий марш. Час повертати Коляденка. Діма, доброго ранку. Боже мой, Александр. Ой, доктора, спасибо большое Обережно, за ценные обережно, советы. обережно. Я, во-первых, выспался. Вот буквально 15 минут прошло, это правда. Во-вторых, я полон энергии. И в-третьих, хочется петь. А я хочу, чтобы люди радовались, чтобы люди баловались, чтобы люди знали, что такое любовь. А я хочу, чтобы не стеснялись они, чтобы целовались они и говорили «люблю», дарили море цветов. И тем-тем-тем, доктора, тем-тем-тем, Александр, тем-тем-тем, Интер. Эх! Діма, у нас для тебе є подарунок. Одна з рекомендацій, які тут були, для того, щоб налагодити сон здоровий після того, як вилікуєш хропіння, це обов'язково зайнятися спортом. Ну, а який спорт один з найшляхетніших у світі? Так, ну, конечно, это гольф, игра. Це теніс. Гольф. Ні, теніс. А, теннис? Теніс. Я люблю теннис. Ти любиш теніс. Я люблю теннис, большой и Ти маленький. любиш теніс, великий і маленький. А ще ти пам'ятаєш, ну, по-перше, великий теніс – це непоганий спорт, хоча я, чесно кажучи, не вмію грати. А по-друге, це лайфхак. Можна підкласти тенісний м'ячик під спину, і тоді ти не будеш приймати позу, в якій можеш хропіти. Несіть подарунок Коляденку. Подарок в студию! О! Круто, круто. Тенісний м'ячик. Так, дякую. Раз, два, три, Що у тебе четыре, з подачі? пять, шесть. Все супер. Ну, давай. Я побегу. Отже, друзі, поки Коляденко побіг за своїм м'ячем, я хочу сказати, якщо ви раптом страждаєте від хропіння, якщо ваша друга половина хропить, не треба цього соромитися. Ідіть до лікаря, це лікується. І родина у вас буде щасливішою, і не забудьте займатися спортом. Це одна з тих речей в житті, які дійсно роблять його цікавим. Ну і пам'ятайте, хворіти не соромно, соромно не лікуватися. Слідкуйте за своїм здоров'ям, здоров'ям своїх близьких і насолоджуйтесь кожним днем. Доброго вам здоров'я! Подавай, Діма. Давай, играем. Опа! О! Знову пропустив.